أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Сегодня я расскажу о военном походе Хазрата Мунзира бин Амра. Этот поход также называется походом к колодцу Маун. Это ужасное событие произошло в 4 году по хиджре. Согласно некоторым историкам, это событие произошло до военного похода Раджи. Согласно другим источникам, после похода Раджи. Это событие было похоже на событие Раджи, когда враги нарушили свое обещание и жестко поступили с мусульманами. Этот военный поход называется военным походом к колодцу Маун. Маун — это колодец на пути из Мекки в Медину. Он находился на территории племени Бану Сулейм. По этой причине этот поход был назван по названию этого колодца. Это был военный поход под командованием Хазрата Мунзира бин Амра. Поэтому этот поход также известен как поход Хазрата Мунзира бин Амра. Также этот военный поход называется Сариатуль-Кура. Почти все участники этого похода были молодыми сподвижниками. Все они были кари, чтецами Корана, и им был дарован титул Кура, чтец Корана. Относительно этого военного похода Хазрат Мирза Башир Ахмад в своей книге «Сират Хатама Набиин. Жизнеописание печати пророков» написал: он был из рода Бану Саад, принадлежавшим племени Хазрадж. По своей природе он был суфием, и он обрел мученическую смерть в битве у колодца Мауна. Об этом я уже упоминал, а сейчас я представлю вашему вниманию то, о чем написано и по этому поводу в книге «Сират Хатама Набиин». Племена Сулайм и Гатфан жили в долине Нечд. Они были союзниками курайшитов в Мекке и вместе с курайшитами всегда стремились уничтожить ислам. Их дерзость возрастала с каждым днем, и их влияние стало распространяться на всю долину Нечд. В эти дни к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, прибыл один из вождей этого племени по имени Абу Бара бин Амир, и он встретился с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Я уже упоминал об этом. Он обратился к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, с просьбой: «Отправьте вместе со мной нескольких своих сподвижников, чтобы они проповедовали жителям Нечда. Я надеюсь, что жители Нечда не откажутся от вашего послания». Однако посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, ответил: «Я не доверяю жителям Нечда». Абу Бара сказал: «Не беспокойтесь, я гарантирую их безопасность, поскольку он был вождем этого племени». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, доверился ему и отправил вместе с ним группу своих людей. Хазрат Мирза Башир Ахмад пишет, что это повествование было взято из истории ислама. Однако в хадисе Бухари сказано о том, что к нему приходили несколько человек из племени Бану Сулейм, которое было ветвью племен Захаль и Закван. Они просили отправить вместе с ним нескольких сподвижников. Они просили отправить с ними тех людей, которые смогли бы оказать им помощь против тех, кто оказывал противодействие исламу.
Как бы то ни было, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил вместе с ними группу сподвижников. Хазрат Мирза Башир Ахмад написал, что, к сожалению, в книге Бухари события, произошедшие у колодца Маун, оказались смешанными с другим событием. И в одном повествовании там рассказано о двух событиях. Поэтому в истории и в хадисах Бухари непонятна истинная суть этих событий. Однако мы точно знаем о том, что к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, приходили некоторые люди из племен Закиль и Закван, и они просили посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправить с ними нескольких сподвижников. Это противоречие можно разрешить следующим образом. Вождь по имени Амир прибыл вместе с людьми из племени Рахиль и Закван, и они вместе беседовали с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Согласно истории, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал, что он не доверяет жителям Неджда. В ответ Амир бин Бара сказал: «Я гарантирую безопасность вашим сподвижникам». Это говорит о том, что Амир бин Бара был вместе с людьми из племени Рахиль и Закван. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, не доверял этим людям. Согласно версии Хазрата Мирзы Башира Ахмада, в месяц Сафар на 4-м году хиджры посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил с посланием группу сподвижников во главе с Хазратом Мунзир бин Амаром. Все они были чтецами Священного Корана, и большинство из этой группы были ансары. Их было 70 человек. В связи с этим один писатель написал: «Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, всегда желал того, чтобы религия Всевышнего Аллаха одержала духовную победу над этим миром, и чтобы все люди оказались под сенью ислама, чтобы все поклонялись Всевышнему Аллаху, чтобы они преуспели как в этом мире, так и в мире будущем. Поэтому он всегда считал проповедование очень важной обязанностью. Он делал все ради этого, и он всегда был готов ради этого на любые пожертвования. Поэтому, несмотря на опасность, исходящую от злых людей Неджда, уповая на Всевышнего Аллаха и на доверие Абу Баары, он отправил туда группу своих великих сподвижников. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, поступил так только ради исполнения обязанностей по проповедованию и распространению ислама. Одним словом, командир этого похода, Хазрат Мунзир бин Амар, отправился туда с проводником из племени Бану Сулейм по имени Мутталиб Сальми. Добравшись до колодца Маун, они установили там свои палатки. Они также отпустили своих верховых животных пастись под присмотром Хазрата Амара бин Умайя Замри, которого сопровождал Харис бин Сумма. Согласно Ибн Хишаму, вместо Хариса был Мунзир бин Мухаммад. В связи с этим походом также повествуется об одном из посланий посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, Амиру бин Туфейлю. Об этом подробно повествуется, что посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отправил это послание Амиру бин Туфейлю посредством группы своих сподвижников. Амир бин Туфейль был племянником Абу Бары Амир бин Малика, который был одним из вождей племени Бану Амир. Он был высокомерным и надменным вождем. Этот человек внутри себя признал истинность посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Он хорошо понимал, что скоро посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, одержит верх над всем Аравийским полуостровом. В то же время он сам мечтал стать правителем.
У него возникли сатанинские мысли, и он решил отправиться к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и договориться с ним о том, чтобы посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, стал правителем над всеми сельскими жителями, а он стал бы править над жителями городов. По его задумкам, он должен был стать халифом и наместником посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Если этого не произойдет, он должен был сражаться с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, на 1000 прекрасных лошадей и на 1000 красных верблюдов. Он поставил перед посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, эти 3 условия. Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, отверг эти 3 невежественных условия, и он безуспешно вернулся назад. Во время этого военного похода посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, хотел пригласить его в ислам, поэтому он отправил ему послание посредством своих сподвижников. Командующий войском Хазрат Мунзир бин Амар отправил к Амиру бин Туфейлю, вождю племени Бану Амир, Хазрата Харама бин Мильхана, с посланием. Об этом подробно повествуется, что Хазрат Харам бин Мильхан вместе с еще 2 сподвижниками отправился к племени Бану Амир. Один из этих сподвижников по имени Каа бин Зайд был хромым. О втором сподвижнике историки молчат. Однако в комментариях к Сахих Бухари, в Шарха Фатхуль Бари, в главе «Битва при Раджи», имя второго сподвижника упоминается как Мунзир бин Мухаммад. Одним словом, они отправились туда втроем. Хазрат Харам предупредил своих товарищей, чтобы они всегда находились рядом. Он также предупредил их, что если ему дадут убежище, то это хорошо. Если нет, то они должны были вернуться обратно к своему войску. После этого он смело отправился к Амиру бин Туфейлю. В это время он находился среди людей своего племени. Обратившись к Амиру бин Туфейлю, Хазрат Харам бин Мильхан сказал: «Предоставишь ли ты мне убежище, если я передам тебе послание посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха?» Он ответил: «Да». Хазрат Харам стал говорить с ним: Согласно повествованию Мусы бин Укбы, Хазрат Харам стал передавать ему послание посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Согласно повествованию Табари, Хазрат Харам, обратившись к людям, сказал: «О жители Мауна! Я пришел к вам в качестве посланца, посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Я свидетельствую, что нет никого достойного поклонения, кроме Аллаха, и Мухаммад его раб и посланник. Уверуйте в Аллаха и Его посланника». Однако злые люди проявили свою злобу еще до того, как он закончил свою речь. Они дали знак одному человеку, который подошел к нему сзади и вонзил в него копье, которое пронзило его насквозь. Согласно другому повествованию, когда Хазрат Харам пришел к Амиру бин Туфейлю с посланием, он даже не стал слушать его. Этот жестокий тиран сразу же напал на него и убил его. Одним словом, когда Хазрат Харам не возвращался в течение длительного времени, мусульмане пришли туда, чтобы узнать о нем. Спустя некоторое время они столкнулись с группой врагов, которые намеревались напасть на мусульман. Их было очень много, и они окружили мусульман. Между ними произошло сражение, и сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, обрели мученическую смерть. В этом военном походе также обрел мученическую смерть Хазрат Амир бин Фухейра. Он был освобожденным рабом Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах. Ему посчастливилось сопровождать посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и Хазрата Абу Бакра, да будет доволен им Аллах, во время их переселения в Медину.
Он тоже обрел мученическую смерть во время события у колодца Мауна. Когда погибли эти люди, был пленен Хазрат Амар бин Умайя. Амир бин Туфейль спросил его об одном из погибших, и Хазрат Амар бин Умайя сказал, что это был Хазрат Амир бин Фухейра. Амир бин Туфейль сказал: «Я видел, что после своей мученической смерти он поднялся на небеса, и я до сих пор вижу, что небеса находятся между ним и землей, и затем он спустился на землю». Когда посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, узнал о его смерти, обратившись к своим сподвижникам, он изрек: «Один из ваших близких стал мучеником, и все они вознесли следующую мольбу: «О наш владыка, дай знать нашим товарищам о том, что мы довольны тобой, и ты доволен нами». Таким образом, Всевышний Аллах сообщил им о них. Это повествование также из Сахих Бухари. Всевышний Аллах показал это и другим людям. Существует разногласия относительно того, кто убил Хазрата Амира бин Фухейру. В некоторых повествованиях повествуется о том, что его убил Амир бин Туфейль. В других повествованиях повествуется, что его убил Джабар бин Сальма. Относительно мученической смерти Хазрата Амира бин Фухейры, Хазрат Абитаван Реформатор, да будет доволен им Аллах, написал: «Ислам одержал победу не посредством меча, напротив, ислам одержал великую победу посредством высочайшего знания, которое оказало влияние на сердца и совершило великое преобразование в нравственности». Один из сподвижников сказал: «Я стал мусульманином по причине того, что одно из племен обмануло мусульман и убило 70 человек, знающих священный Коран наизусть. Когда они напали на мусульман, некоторые из них поднялись на небольшой холм, другие встали прямо перед ними. Врагов было много, а мусульман было мало, и они были без оружия и без помощи, поэтому мусульмане были убиты по одному. В конце остался один сподвижник, который находился рядом с посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время переселения. Он был слугой Хазрата Абу Бакра, и его звали Хазрат Амир бин Фухейра. Его схватили, и один человек с большой силой вонзил копье в его грудь, и из его уст невольно вырвались слова: «Я преуспел, клянусь владыкой Каабы». Этот человек сказал, что позднее он стал мусульманином, и рассказал: «Когда я услышал эти слова, я сильно удивился. Этот человек находился вдали от своих родственников, детей, супруги, испытывал страдания от удара копья, которое пробило его грудь, однако, умирая, он повторял: «Я преуспел, клянусь владыкой Каабы». Разве этот человек не безумен? Я спросил других людей: что это? Почему он так говорил? Они ответили: разве ты не знаешь, что это мусульмане? Они безумны. Они думают, что когда они умирают на пути Аллаха, Аллах бывает доволен ими, и они обретают некий успех. Он сказал, что это оказало на него большое влияние, и он решил посетить их центр и изучить их религию. Таким образом, он пришел в Медину и стал мусульманином. Сподвижники повествуют о том, что одного человека они ударили копьем в грудь. Он находился вдали от своей родины, и рядом с ним не было никого из его близких и родных, но при этом он повторял: «Я преуспел, клянусь владыкой Каабы». Это оказало большое влияние на этого человека, и после того, как он стал мусульманином, он часто рассказывал об этом событии. Когда он доходил до слов «Я преуспел, клянусь владыкой Каабы», его тело содрогалось, и из глаз лились слезы.
एकदम उसका जिस्म कांपने लग जाता था और आंखों से आंसू रवां हो जाते थे। और इस्लाम अपनी खूबियों की वजह से फैलाया, आपने फरमाया जोर से नहीं फैला। Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, написал, что ислам распространился не посредством принуждения, а благодаря своей прекрасной морали. Также повествуется о том, что во время мученической смерти Хазрата Амира бин Фухейры из его уст вырвались слова «Я преуспел, клянусь владыкой Каабы» и слова «Я преуспел, клянусь Аллахом». То есть можно найти эти слова и эти повествования. Другие сподвижники тоже рассказывали об этом. जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वस्त अरब के एक कबीले की तरफ तबलीग के लिए भेजे थे, उनमें से हराम बिन मिल्हान इस्लाम का पैगाम लेकर कबीला आमिर के रईस आमिर बिन तुफैल के पास गए और बाकी सहाबा पीछे रहे। शुरू में तो आमिर बिन तुफैल और उसके साथियों ने मुनाफिकाना तौर पर उनकी आवभगत की, लेकिन जब वो मुतमईन होकर बैठ गए और तबलीग करने लगे तो उनमें से बाज़ शरीरों ने एक खबीस को इशारा किया और उसने इशारा पाते ही हराम बिन मिल्हान पर पीछे से नेज़ा का वार किया और वो गिर गए। गिरते वक्त उनकी ज़ुबान से बेख्ताख्ता निकला कि अल्लाह अकबर फुज़्तु रब्बिल काबा, यानी मुझे काबा के रब की कसम, मैं निजात पा गया। फिर इन शरीरों ने बाकी सहाबा का मुहासरा किया और उन पर हमलावर हो गए। इस मौके पर हज़रत अबू बकर के आज़ाद करदा गुलाम आमिर बिन फहरा, जो हिजरत के सफ़र में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, उनके मुतालिक जिक्र आता है, बल्कि ख़ुद उनका कातिल जो बाद में मुसलमान हो गया था, वो अपने मुसलमान होने की वजह ही बयान करता है कि जब मैंने आमिर बिन फहरा को शहीद किया तो उनके मुंह से बेसाख्ता निकला फुज़्तु वल्लाह, यानी खुदा की कसम मैं तो अपनी मुराद को पहुँच गया। ये वाक़या Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, написал: читая историю, мы понимаем, что когда сподвижники отправлялись на войну, они знали о том, что если они станут мучениками, их ожидает большая радость и покой. Если они испытывали боль, они воспринимали ее как чувство радости. Таким образом, в жизни сподвижников есть множество таких событий. Они знали, что смерть на пути Аллаха является для них радостью. Например, среди тех, кто знал Коран наизусть и был отправлен посланником Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, для проповедования к одному из арабских племен, был и Харам бин Мильхан. Он был отправлен к Амиру бин Туфейлю, вождю племени Амир. Все остальные сподвижники шли за ним. Сначала Амир бин Туфейль и его товарищи лицемерно угостили его, но когда он успокоился и стал проповедовать, один из этих коварных людей знаком указал одному из этих плохих людей убить Харама бин Мильхана, и он ударил его копьем в спину. Этот сподвижник упал и, падая, невольно произнес: «Аллах велик, я преуспел, клянусь владыкой Каабы». Затем эти нечестивцы напали на других сподвижников. Пользуясь случаем, освобожденный раб Хазрата Абу Бакра Амир бин Фухейра, сопровождавший посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, во время его переселения из Мекки в Медину, во время своей мученической смерти невольно произнес: «Я преуспел, клянусь Аллахом». Об этом повествует тот, кто убил его и после этого стал мусульманином. Он стал мусульманином по причине слов Амира бин Фухейра. В этом событии принял участие и Джабар бин Сальма, который позднее принял ислам. Он сказал: «Именно это событие стало причиной принятия мной ислама. Когда один человек сзади ударил копьем мусульманина, это копье вышло из его груди, и он воскликнул: «Клянусь Аллахом, я достиг своей цели». Я спросил себя, как он может достичь своей цели, если его убили. Затем я спросил об этом у одного мусульманина по имени Захак ибн Суфьян Килаби, почему он сказал эти слова в момент его убийства. Он объяснил мне, что это была мученическая смерть, и что в глазах Всевышнего Аллаха это был большой успех.
Услышав эти слова, я сказал: «Клянусь Аллахом, воистину он преуспел». Он пригласил меня в ислам, и я принял его. उस वक्त हराम बिन मिलान की ज़ुबान पर ये अल्फाज थे, अल्लाह अकबर फुज़्तु व रब्बिल काबा, यानी अल्लाह अकबर, काबा के रब की कसम, मैं तो अपनी मुराद को पहुंच गया। आमिर बिन तुफैल ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एलची के कत्ल पर इक्तफा नहीं किया, बल्कि इसके बाद अपने कबीला बनु आमिर के लोगों को उकसाया कि वो मुसलमानों की बकिया जमात पर हमलावर हो जाएं, मगर उन्होंने इस बात से इनकार किया और कहा कि हम अबू बरा के जिम्मेदारी के होते हुए मुसलमानों पर हमला नहीं करेंगे। इस पर आमिर ने कबीला सलैम में से बनु रेल और ज़कवान और उसैया वगैरह को, वही जो बुखारी की रवायत के मुताबिक हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास वफद बनकर आए थे, उन्हें अपने साथ लिया और ये सब लोग मुसलमानों की इस कलील और बेबस जमात पर हमला आवर हो गए। मुसलमानों ने जब इन वहशी दरिंदों को अपनी तरफ आते देखा, Относительно этого похода Мирза Башир Ахмад написал: हम तो रसूलुल्लाह когда они дошли до колодца Маун, Харам бин Мильхан, дядя Хазрата Анаса бин Малика, передал послание вождю племени Амир Абу Баре, который был племянником Амира бин Туфейля. Таким образом, Харам бин Мильхан пришел один для встречи с племенем Амира в качестве представителя посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Это племя сначала, проявив лицемерие, встретило его очень тепло. Он стал проповедовать им ислам, и в это время один дерзкий человек жестом показал другому человеку, чтобы тот напал на него сзади, и тот напал на него с копьем, и в итоге он убил его. Когда его ударили копьем, он воскликнул: «Аллах велик, клянусь владыком Каабы, я достиг успеха». Затем Амир бин Туфейль стал подстрекать остальных людей напасть на мусульман. Однако они сказали: «Мы не будем подводить Абу Бара, ведь он заключил с ними договор и взял их под свою защиту». Тогда он начал подстрекать племена Бану Сулейм, Бану Рейла, Закван и Асия. Согласно повествованию из хадисов Бухари, эти же люди приходили к посланнику Аллаха, мир ему и благословения Аллаха, и просили его отправить вместе с ними других людей с целью проповедования. Однако люди этих племен напали на эту маленькую группу мусульман и перебили их всех. Перед нападением мусульмане сказали им, что они не хотят сражаться с ними, поскольку являются представителями посланника Аллаха, мир ему и благословения Аллаха. Однако они не стали их даже слушать и убили их всех. Обычно таким бывает обычай тиранов. Относительно мучеников у колодца Маун написано: в этом походе, кроме Хазрата Амара бин Умая, Замри и Кааба бин Зайда, все сподвижники обрели мученическую смерть. Хазрат Кааб бин Зайд получил ранение и умер в день битвы Урва. Хазрат Амар бин Умая умер во времена Хазрата Муавии. В книгах по истории и жизнеописанию можно найти не все, а только 29 имен сподвижников, которые принимали участие в этом походе. Сейчас я не буду называть их имена. Это будет длинный список. Они будут названы во время публикации моей проповеди. Одним словом, относительно тех сподвижников, которые остались живыми, повествуется следующее. В одном из повествований говорится о том, что Амар бин Умая, Замри и Мунзир бин Мухаммад в это время пасли верблюдов, и когда они посмотрели на свой лагерь издалека, они увидели, что над их лагерем кружат птицы. Они поняли, что это означает, и они стали советоваться между собой, как им поступить в данной ситуации. Один из них сказал: «Нам нужно бежать и как можно скорее сообщить об этом посланнику Аллаха, мир ему и благословения Аллаха». Другой из них сказал: «Я не сойду с того места, где был убит наш глава Мунзир бин Амар». После этого Мунзир бин Мухаммад напал на врагов и стал сражаться с ними. Это взято из книги Сират Хатаман Набиин. Кроме Хазрата Амара бин Умая Замри был еще один хромой человек, которого звали Кааб бин Зайд.
Согласно некоторым повествованиям, неверные напали и на него. В этот момент он был вместе с Хазратом Харамом бин Мильханом, и он был сильно ранен. Неверные оставили его, подумав, что он умер. Однако, несмотря на сильное ранение, он был жив, его нашли среди тел мучеников. После этого он немного пожил и обрел мученическую смерть в битве при Ухуде. Относительно пленения Хазрата Амара бин Умайи повествуется, что когда его взяли в плен, он сказал, что он из племени Бану Замра. Амир бин Туфейль схватил его и срезал с его головы прядь волос. Он освободил его от имени своей матери, которая обещала освободить одного из рабов. Это было арабской традицией. Если кого-то освобождали из племени, то в знак того, что ему было оказано благодеяние, ему срезали прядь волос. После этого Хазрат Амар бин Умайя ушел оттуда. Добравшись до тенистого места, он присел там отдохнуть. К нему подошли 2 человека и сели рядом с ним. Хазрат Амар спросил их, из какого они племени. Они ответили, что они из племени Бану Амир. Согласно другому повествованию, они ответили, что они из племени Бану Сулейм. Этим обоим племенам посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, предоставил убежище, но Хазрат Амар бин Умайя не знал об этом. Он стал ждать, когда они уснут, и когда они уснули, он убил их обоих. По их мнению, этим он отомстил племени Бану Амир за убийство сподвижников. После этого, когда он пришел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и сообщил об этом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал ему: «Да, ты убил 2 людей, за которых теперь мы должны заплатить выкуп». Таким образом, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, заплатил выкуп. Затем, относительно убийства своих сподвижников, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Это поступок Абу Бары, поэтому я не хотел отправлять с ним своих сподвижников. Я опасался, что эти племена могут причинить вред моим сподвижникам». Когда Абу Бар узнал, что его племянник Амир бин Туфейль нарушил свое обещание и правило предоставления убежища, он очень опечалился. Одним словом, сын Абу Бары по имени Рабия напал на своего двоюродного брата Амира бин Туфейля, и он ударил его копьем в ногу. Амар с криком сказал: «Если я умру, Абу Бара будет ответственен за мое убийство. Если я спасусь, то я сам решу это дело». Однако Амир бин Туфейль не умер в результате этого нападения. В результате мольбы посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, он заболел чумой и умер в неверии. Одним словом, Абу Бара тоже стал соучастником его поступка. Ему нужно было остановить его. Что касается Абу Бары, то есть Амира бин Малика, то относительно него можно найти 2 разных повествования. Согласно мнению некоторых богословов, он был сподвижником. Повествуется, что Абу Бара Амир бин Малик вместе с 25 людьми из племени Бану Бакр и Бану Джафар подошел к посланнику Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, который назначил Амира бин Малика и Захака бин Суфьяна Киляби сборщиками заката в племенах Бану Бакр и Бану Джафар. Это повествование подтверждает, что позднее он принял ислам. Однако, согласно другому повествованию, Абу Бара не был мусульманином. Одним словом, можно найти эти оба повествования. Об этом Мирза Башир Ахмад написал: «Из событий, связанных с колодцем Маун и походом Раджи, выясняется, какую ненависть испытывали неверные к мусульманам. Проявляя ее, они были готовы использовать любой дерзкий метод. Несмотря на то, что мусульмане проявляли осторожность, иногда они попадались на их уловки. Эти сподвижники знали священный Коран наизусть, совершали молитву тахаджуд и поминали Всевышнего Аллаха, находясь в углу мечети. Иногда они голодали.
Эти люди позвали их к себе на родину под предлогом изучения религии, но когда они пришли к ним в качестве гостей, они были убиты самым жестоким образом. Из-за этого посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, испытал большую скорбь. Тем не менее, он не предпринял никаких военных действий против этих двух племен. В течение 30 дней на каждой утренней молитве он постоянно возносил мольбы против этих племен. Согласно одному из повествований, посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, за одну ночь получил печальные известия о событиях Раджи и колодца Маун. В этих событиях его сподвижники были убиты при помощи предательства и обмана. В событии Раджи было убито 10 сподвижников, а в походе к колодцу Маун приняли участие 70 сподвижников, из которых в живых осталось только 2. Какую печаль испытал посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, можно узнать из одного повествования. Хазрат Анас, да будет доволен им Аллах, передал: «Я никогда не видел посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, таким печальным, каким он был в связи со смертью своих сподвижников у колодца Маун». Посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в течение целого месяца во время молитвы Фаджр после поясного поклона возносил мольбы и молил Аллаха о проклятии племен Раль, Закван и Бану Лахян. В Сахих Муслим повествуется о следующих словах мольбы посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. «О Аллах! Не спошли проклятия на племена Бану Лахян, Раль, Закван и Асия, которые ослушались Аллаха и Его посланника. Пусть Всевышний Аллах простит племя Гафар и сохранит племя Аслам». Мирза Башир Ахмад Сахиб относительно вести о событиях Раджи и колодца Маун написал: «После получения этих вестей посланник Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, в течение целого месяца ежедневно во время утреннего намаза, упоминая племена Раль, Закван, Асия и Бану Лахян, с рыданием возносил мольбу Всевышнему Аллаху: «О мой Бог, смилуйся над нами в связи с нашим положением и удержи руки врагов ислама, которые ради уничтожения Твоей религии жестко проливают кровь невинных мусульман». Такими были события похода к колодцу Маун. Как всегда, я обращаю ваше внимание на мольбы за пострадавших мусульман Палестины. Продолжайте молиться за них. Пусть Всевышний Аллах схватит тиранов, которые убивают невинных мусульман также посредством обмана, как были убиты и сподвижники посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха. Их обманом вынуждают перемещаться с одного места на другое и бомбят места их скопления. Пусть Всевышний Аллах смилуется над ними. Также молитесь в связи с положением во всем мире. Мир очень быстро движется к великому разрушению. Вероятность начала войны все больше увеличивается. Пусть Всевышний Аллах защитит всех мусульман Ахмади от негативных последствий войны и каждого зла. Также особенно молитесь за мусульман Ахмади Пакистана. В эти дни их страдания увеличиваются. Пусть Всевышний Аллах смилуется над ними и спасет их от тиранов. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu
ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر